Клиан Свип-робот. Качественная и автономная уборка пола без усилий. Тщательная и качественная уборка. Бесшумная работа. Высокая мощность всасывания. Характеристики пылесоса вы можете узнать по ссылке к этому видео или в описании. Надоело тратить время на постоянную уборку? Робот-пылесос Клиан Свип-робот – идеальное решение для вашего дома. Как работает Клиан Свип-робот? Пылесос работает интуитивно, понятно, что разберутся даже ваши дети. Положите на пол полностью заряженный Клиан Свип-робот и нажмите на кнопку включения. Робот будет ездить по вашему полу, ковер, ламинат, линолеум, боковые щетки будут сгребать весь мусор к линии всасывания. После успешной уборки, выключите робота на кнопку, достаньте отсек, очистите его и установите на место. Клиан Свип-робот – автоматический робот-пылесос, который эффективно собирает грязь, пыль и волосы с плоских покрытий.